Сына мать на войну провожала, на груди его слезы лила. «Не пущу!» — ее сердце стонало. «Возвращайся!» — кричали глаза. «Для того ли тебя я растила, чтобы не Христю в лапы отдать?» Нежно тающий образ крестила. И молилась, и плакала мать. Скорби гром до сих пор отдается. Долго помнится ужас беды. И опять кто-то ждет, не дождется своих мальчиков с дикой войны. Год за годом, друг друга сменяя, стрелки дней все бегут и бегут. И по-прежнему мамы рыдают, сыновей провожая, и ждут. Как же хочется, чтобы на планете мир настал во все времена, чтобы внуки наши и дети знать не знали слова «война».